Храп означает, что во время сна поток воздуха через горло частично перекрывается, из-за этого ткани начинают вибрировать и появляется шум. Постоянный храп может быть предупреждающим сигналом, что в организме есть сбои. Первое. Нарушение дыхания во сне. Громкий храп, паузы в дыхании, чувство нехватки воздуха могут говорить о том, что дыхательные пути во сне работают неправильно. Второе. Повышенная нагрузка на сосуды. Плохой сон мешает нормальному восстановлению организма и со временем отражается на самочувствии. Третье. На самом деле все наоборот, но ок. Избыточное внутричерепное давление из синусов отводится за пределы черепной коробки тканей области лица. Создает избыточное давление и растягивает некоторые из слизистых, наполняя их кровью. Это давление приводит к гипертрофии ткани и в какой-то момент снижением высоты прикуса, с расслаблением мышц, с избыточным количеством тканей возникает явление резонанса. Когда воздух, вдыхаемый нами за счет мышц грудной клетки и диафрагмы, резко всасывается внутрь и вызывает резонанс небной занавески. Пока. Проблемы с работой сердца. Регулярный храп часто связан с нарушением ритма и перегрузкой сердца. Четвертое. Недостаток кислорода для мозга. Короче, все наоборот. Потому что не доктор виноват, что он так говорит. Потому что его так научили в университете. Кислорода поступает меньше, это может негативно влиять на память и общее состояние. Пятое. Сбои в обмене веществ. Некачественный сон нарушает внутренний баланс организма и влияет на уровень энергии и сахара. Больше о здоровье у меня в ТГ.